В общем, друзья, подъезжаем к Канску. Останавливался дворники почистить, потому что, блядь, ничего не видно. Стоит коллега, заваливал немного в сторону. Сейчас мы его будем дергать. Вроде как бы скажете, да, он же КамАЗ ездит, КДМ-ка, блядь, проще же за него зацепить. Будет лучше. Но в связи с некоторыми обстоятельствами сейчас, говорит, не разрешает им дергать. Так-то он, что он не сильно зарылся, его потихоньку сейчас дернемся. В общем, там вторая уже авария, первая была сзади. Тут вон еще сбоку, блин, не видно, а вон еще один торчит. Погода вообще жесть. Вчера было минус 28, сегодня минус 1. Снег, метель. Что тут уже движение перекрывает. Мы подъезжаем к Канску. Едем между Красноярском и Канском. Впереди еще одна авария, походу. Да. Погодка радует. Там куча легковушек стоит. Горок тут нету, нигде повиснуть не должны, осталось только Канская объездная, и там после объездной, после Канска будет, конечно, горы. Что-то, я думаю, мы походу там и прикурим. Ну так вот едешь вроде местами спокойно, нормально, но когда вот не видно вокруг лес, а в поле открытое выезжаешь, машина начинает из стороны в сторону ветер кидать. Ветер сносит конкретно. Самый такой противный. Ладно, мы тяжелые, нам так-то это не особо сильно страшно. Самое главное не бздеть. Если что-то вдруг не поддаваться панике. Блять, жесть. Легковушка. Сейчас узнаем, что надо. Что помочь. Такая у нас погодка. Че? Пускай берет. Сейчас он идет. Да, сюда,
фурой дергать. Ебать, залетает. Ух, бля. Давай еще вперед! Давай еще вперед! Давай, давай, давай! Давай, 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 давай! Ай, дай, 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 дай! Ай, дай, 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 дай! Еще, еще, да! Еще, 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 еще! Оу, хорош! Чего у него утекает? Че, кто там за рулем? Че, поехали? Поехали? Айда, пошел! Айда вперед, айда! Вышел. В общем, вот так вот, друзья. На ту сторону. Я тебе говорю, блядь, может еще одну. Ты его сейчас будешь тянуть сюда, быстрее на дорогу вытащишь. Конечно, непонятно, почему КДМщикам не разрешают дергать. Ладно, все, друзья, рука замерзла, пиздец. Такую погоду нам на фурах помогают джиперы. Ну и мы тоже помогаем джиперам. Коллега Союза, красавчик. Во-во-во. Сейчас еще раз. О, есть контакт. Все. Вау! Хорош! Так вот, друзья, видео для тех вот, ну, как девочки, они там плачутся, блядь, нет, говорит, у нас братство дальнобойного, там, взаимной выручки. Да все у нас есть. Все у нас есть, просто самим надо людьми оставаться. Ну и как бы, блин, тоже готовьтесь дорога, а то выезжаю, блядь, ни ключей, ничего, блядь, одни наушники на телефон, нахуй, и все, пиздец, он поехал, блядь, герой-дальнобойщик, блядь. В общем, друзья, у нас сегодня день добрых дел. Коллегу сейчас попробуем чуть-чуть помочь его дернуть. Первая попытка у нас, новый кронштейн это у него был. Надо сейчас аккуратненько, чтобы не соскочило. Так. Пиздец, бля. Короче, хуя. В горке аккуратней, за мной поднимался, походу не вышел. Пиздец, блядь. Металл, блядь. Ты его где брал, блядь? Смотри, Вольво в центре, нахуй. Пидорасы дырявые. Так вот коллега на стояночке завис. Пиздец. Друзья, кто говорит, водители, легкая работа, сиди в форточку смотри.
Ага, посидите, блядь, посмотрите, ёбаный в рот. Так, третья попытка. Как говорится, Бог любит троицу. Блядь, ладно, в лоб, чтоб крючок не прилетел. Не хватает, сука. Побольше спустимся. А сильный рывок тоже лучше не давать. Сейчас копать надо побольше. Машина как сугроб. В общем, попробовал я развернуться, не получилось. У нас коллега заехал 6х4 колесной базы. Ну, у него веса нормально давит. Сейчас попробует он на мане. Ман 6х4 сейчас сделает грязь. Подальше. Тоже не может, потому что тут рывок нужен. И скользко, сука. Фу. С бульдожкой в кузове, блядь. И то как на коньках. Как на лыжах. В общем, пошел я переодеться. В трикошечках так не погоняешь. На лыжах это все уж налегке в машине. Будем одеваться теплее. Вот. Комбинезончик уже другое дело. И такие вот сапожки бурятские. Кожа с натуральным мехом. Мана одеваем в цепи. Сейчас ман на цепях точно покажет грязь. Манчик, конечно, вообще так. На цепях четко. Ну, по целине, в принципе, нормально прошел. Сейчас посмотрим. Ух, ё! В общем, цепь не выдержала. Расхерачила обшивочку тут, да. Сейчас лямочку нашли. Ну, друзья, мы поехали дальше. Старания и попытки наши вытащить Volvo не увенчались успехом. Там надо что-то посерьезнее. Надо, потому что тоже цепи на одно колесо, не на двухскатку. Он, получается, наружним копает, а внутренняя скользит, и он потом виснет на этом внутреннем колесе. Как бы это... И уже без толку то, что на наружке цепи. Ставил, ладно, до утра что-то уж все равно тут ездят. Дорожники эти, большие трактора. Будем надеяться, что помогут выдернуться. Мы поехали дальше, нам осталось, что мне осталось до магистрального? До магистрального осталось 850. Сегодня постараюсь хотя бы пройти до Усть-Кута.
Братску-то, потому что тоже, конечно, там, блин, до Братска бы добраться. Может, в Братске заночуем и уже дальше поедем. Потому что там между Братском и Усть-Кутом тоже горочки есть приличные. Я осторожно свою пушку оторвал от подушки и тут же вспомнил Алешку, когда он играл в войнушку. Времена были хорошие, нам ничего не было нужно. Хотелось гулять подольше и прикалываться над подружками. Все осталось так же, проблем только больше стало. И ко мне стали обращаться чаще по имени-отчеству. И вообще-то по-хорошему грустить особо не о чем. Но как-то незаметно Алеша стал Алексеем Сергеевичем. Солнце возвращает планеты, вновь мы окунаемся в лето. Солнце возвращает планеты, вновь мы окунаемся в лето. 1236 километр. А, нет, 38-й. 1238 километр. Охренеть, едешь и вообще все просто белое.